А именно перекрестки а что вы хотели выйдите пожалуйста с машинки не хочу не ну просто мне безопасно находиться здесь на возле вашей двери и разговаривать с вами оно будет неудобно а вы водитель данного транспортного средства если меня зацепят и зацепят ваши зеркало... Ну вы же в жилетке он не зацепят вы в жилетке вы думаете, вас а видно хорошо спасет не нет? вас просто видно хорошо а почему вы остановили машину на Заход. Не, я не за это. А это кто? его проблемы. Свою на перекрестке остановили. 10 метров есть. От чего? От начала закругления? Ну да. Там даже Оно даже не закончилось. Там закругление. Даже... Является как перекресток границы перекрестка. От начала закругления или от пересечения? От начала. Нет. От проезжей нача... части. От начала закругления. Я думаю, от пересечения проезжей части. Ну то вы так думаете? Не, ну согласно закону. В правилах написано. От, Правила, начале, да. от начала Нет. закругления. Нет. Что вы говорите? А привязочка идет в ДТП, как меряется машина? За ДТП не знаю, к сожалению. Знаете? В правилах не написано. Берется перекресток. Вот, Но вот это, это привязочка к ДТП. Вот идет, идет перекресток. Вот граница перекрестка называется. Вот она здесь. Это я в курсе, да хранится перекрестка, но ну. это не не сам перекресток. Перекресток от начала закругления ну, до конца нет. у всех инспекторов вот такие вот отмазки, когда а они останавливаются. Ну, по, ну, потому что на самом деле оно идет от начала закругления. Граница перекрестка. От, оттуда, но ну, вы не Мы знали. Можем почитать вместе. Вы, я даже выйду. читай ну, Меж початку, межа, читайте. Не межа, осу, да, вы да, не да. понимаете ну, Почему-то вот я не понимаю. Граница перекрестка. Вот и смотрите. Да. Вот если брать эту дорогу, да. вот так берем. Выберем вот ровно по осевой, Вот сюда идет она. Вот, вот. туда. Соответственно, мы... начало закругления вот там начинается. Закругление да? не берется. И заканчивается Закругление вот там. не берется. Вы считаете. Хорошо, пожалуйста. давайте картинку с пояснением. Вот смотрите. Вот, смотрите, вот смотрите. Видите, от начала закругления. На пешеходный переход. Видите, где пешеходный переход? Нет. Вот желтыми желтыми обозначена, видите? вот желтыми вот обозначен Позначен перекресток. Вы считаете, что высовываете, значит, пропрущие права проезда на эти линии разборонятся на светофор. Uh начинают у явной линии между початком за укрупный край прочистыми, Кожный из дорог, между початком. из дорог, Вот желтыми, Покажите видите? Покажите мне здесь закругление и установлен ну, вот знак. Там. И установлен знак перекрестка. Ну, знак, к сожалению, дети, наверное, снесли. А вот начало закругления, видите? Если б дети снесли, тогда вот там бы стоял бы знак с той стороны, и с той стороны перекресток. Покажите мне его здесь. Видите? Ну при чем здесь знак до, до начала закругления? Вот начало не, закругления. Вы мне что это перекресток или прилегающая территория. Есть? Ну, независимо от того, это прилегающая территория или перекресток. В любом случае, от начала закругления не, границы. Закругление или перекресток. Вы путаете и прилегающая территория нет, вы мне просто хотите э, что? сказать, что, что? пересечение. Нет, вы пере так, пересечение мы проезжих частей, и частей вы. фиксируем нарушение, я не... права Конкретно отражения. автомобиль стоит с нарушением. Вы не с нарушением. Нет, Если это думаю, участок что... аварийно опасный, то вы имеете право нет, здесь жить. Я не думаю, что да. на данный момент мы фиксируем нарушение водителя. Но вы водитель данного автомобиля. Да, я. Пока, я, пока дам, я тогда напишу на вас бумагу. Вы не про какую? Ну о том, что вы нарушаете ПДД, вы стоите какую? на перекрестке. мне фотографии, где является перекресток. Да и вот достаточно того, знаки, что вы Знаки, сидите. где вы покажете мне, где знаки установлены. То есть это прилегающая территория? перекресток, понимаете? Вот, хоть... как, да. вот как мы едем дальше по дороге, есть дальше знаки, да, здесь всегда перекресток есть, да? Висят знаки перекресток, вот там да, пожалуйста. Я понимаю, 10 вы... метров вот перекрестка, пожалуйста. А на То каком есть... расстоянии в прилегающей территории можно остановить автомобиль? В смысле? Вот это вы говорите, прилегающая территория, допустим. Да, Сейчас, на каком мы, расстоянии... сейчас мы фиксируем нарушение. Я согласен. Должен... На каком а расстоянии? Нарушение правила боя. Ну, я согласен. С этим я с вами согласен. Вы говорите, что это прилегающая территория. Допустим, на каком расстоянии э, можно остановить автомобиль к ближе скольки метров к прилегающей территории? Если бы стояли или что бы. Мы... Ну вот вы в данный момент стоите, вы доказываете, что это не перекресток, а пересечение к... примыкания территории. То есть 10 метров вот, так Вы видите, даже 10 метров. На 10 метров. Но считается просто не отсюда. Даже, даже, даже отсюда. 4 машины. На ну, улице Да, на взвод? Остальные все в АТО. Одна из них разбита. Дедушка стояла, так, машина, как машина, стояла там. Как вы говорите, поставьте я на дороге, да? На обочине, почему на дороге? Ну, на обочине стоял, я на обочине. Машина стояла на обочине, дедушка въехал на ЮПЦ. Ну это к дедушке вопрос, а я тебе... Ну причин, тогда обоих. Ну, ну бы, если Боже, вам можно найти, где он стоять. Но здесь стоять в любом случае нельзя. Вижу. Ну, в любом случае, это нарушение правил дорожного ну, движения. Ничего, ничего. Ничего странного. Вы же никому не мешаете. Нет, этому. какое нарушение? Нарушение? Да, остановки да. стоянки был 15-й. Да, да, да. ну, это вы так думаете? Давайте. Вы сколько смотрели? Какой мы читали перекресток, что является ну, перекрестком. Правильно, мы к вам, с вами пришли. Здесь нету знака перекрестка, правильно? Или нет? Но ну, даже мы, если это... здесь знака нет, давайте это так, не значит. Давайте так. Если Давай. был бы знак перекрестка, а не являлось бы выезд с прилегающей территории, мы же не затрудняем выстреляющих территорию. Тогда... Но если бы я двигался оттуда, затрудняли бы. Чем? Ну тем, что вы стоите даже на полосе. Чем? На какой полосе? Ну, на, на полосе мы, в данный момент моего попутного направления. Попутного бы, направления. Если бы я ехал оттуда, да. вы, мне покажете. Или если нет разметочки, водитель Или... должен Давайте. сам определить. Померим, мере, как вы говорите, центр у вас Есть рулетка? А у меня? Есть вот видите, и что ну, сразу. То есть. Ну, есть вы а мне что? Просто хотите покажите. Я вам пункт, хочу доказать, что вы нарушаете. Пункт Я бросаю. Конкретно. конкретно пункт правил. 15-9. Это... Хорошо, открываем пункт правил 15. 15.10, в принципе. Остановка стоянка ближе к 50 метров. Ну, мы же только смотрели. Мы считали, что это более перекрыл. Вот, Зупинка забороняється. Де тут по поводу перекрестка? там який подпункт йде? Mm. йде по поводу Та Зупинка забороняється. І пішли, да? mm -hmm. зупинка забороняється. Так, mm -hmm. На трамвайних путях, тра-та-та, водіїв забороняється, виїжджати не то. Читайте. Ну, ну, на перехресті, то вот. ближчих 10 метрів від краю перехрещуваної проїздною частини. За відсутністю на них пішохідний переход. Зупинятом зупинки, для надання перевага в Русі. Та зупинки по проїзданной, если сильная линия вминки блок. Ну вот, видите? Вид краю перехрещены проїздной части. Край перехрещення проездной частины. Мы только с вами посмотрели от начала закругления, а Нет, вы считаете, край перехращивания проездной частины. Не перекресток, а край правильно? проездной частины. Все правильно. Что является край перехращивания проездной частины? Вот. Вот, открывай. Нет, нет. А вот там? Вот там у нас. Нет, ну граница перекрестка. Мы же только с вами посмотрели. Смотри. С вами Дэн да? Это с того перекрестка, а нет. вот заканчивается нет. вот с этого. Ну то есть когда перекрестки, когда две улицы. я смотрю, тут ровная вот эти. Ну хорошо, пускай целый. А вот вот, то, то есть на второй. Не, не перекресток там является? Нет, нет значит, перекресток. Первый, ну вот начинается первый смысл. Вот допустим, да? да. Вот там заканчивается там второй. Там где? Ну вот, допустим, вот начинается первый. с вами вот, вот черты с желтенькими я... линиями если вы мне покажете здесь, здесь ну жел... такой... откройте эту Смотреть. страничку мы смотрели где, с вами черта. здесь вот такой знак висит если вы мне покажете да, ну при чем здесь знак не ну как при чем что это является перекрестом ну, я понял что где знак тут стоит хотя бы уступить дорогу при выезде а, вообще... кстати вот наверное надо написать рапорт да нет ну, знака вам как минимум это же ваш участок вы на этом участке в данный момент ведете службу вам надо написать рапорт в конце смены как вы считаете нет смотрите вы слышите меня? Я слышу, да. Вы не Это считаете нужным? Это есть второстепенный выезд. Ну и что? Здесь не хватает знака, вы правильно заметили. Нужно написать рапорт о том, дорожной службе, о том, что здесь не хватает знака. Поехали, открываем знак. Поехали. Знак небесный. Не, ну при чем здесь небесный знак? За перекресток.

Ну, значит, его надо mm. поставить, надо написать рапорт, чтобы его установили. Нет? Ну, мы запишем в книгу недостаток, если оно есть. Но, вы не положит? считаете, что его здесь если нет? Он, здесь он должен постоять. быть здесь? А? Он здесь должен быть? Как вы считаете? Это же не я согласую, правильно? Ну, хорошо. Вы считаете, нужно написать рапорт или нет? Если его здесь нет, надо написать рапорт, чтобы вас обменят. Давайте перед каждым выездом с поля. Но ну, вы обязаны это делать. что обязаны Следить, Устанавливать с... знаки? Нет, нет, или... писать, писать рапорт. Тогда. Знаки дорожной службы устанавливаются. Согласов... Но по вашему предписанию. С Согласование с кем? Ну, с вами как минимум. Дальше еще с кем? Ну я не знаю, мне вам виднее. Но я ну, знаю точно, что вы, что вы должны устали? осмотреть свой участок и написать Всех, рапорт. диалога с вами пообщаться. Ну, вы приехали для чего сюда? Какая разница, для чего вы приехали? Вы хотите я, не посмотреть? хочу, я не хочу с вами разговаривать. Ну, надо, есть, вот, у меня есть, такая возможность. Сотруднику, да, ну, вот я... разговаривать. Почему это? Потому что... Если это, вы, так, это, вы, это, это вы так... Что случилось? Какая и вам разница? Я не хочу с вами разговаривать. У меня есть возможность не разговаривать возможность. сесть в автомобиль свой, пожалуйста, есть. у меня большая возможность. Я не хочу с вами разговаривать. Вы мне задавать вопросы? Я не буду с вами разговаривать. Я хочу с вами коллегой общаться. Ну, это вы так считаете. Вы некомпетентны в этом, Это вы так считаете. Это считает так законодательство. Ну, пускай оно так считает. Вы Я... Я, нарушаю, Я нарушаю закон. Нет, вы не ну и все. Значит, все, что не запрещено, все разрешено. Ну, вот он инспектор не хочет отвечать. Ну вот, если он не будет отвечать, значит, он не будет. Он не будет отвечать. Вы ему приказали? Я ему Пока мы этого не слышим. Я, раз... Я вам раз... раз да никто вас не требует. Если вы по никто не требует. никто не требует просить, тоже вы некомпетентны в этом. С чего Понимаете? вы это взяли? С того это взяли. Вы Где это, это написано? Что? Вы будете экзамен устраивать инспектору ГАИ? Какие экзамены? Похоже на, на экзамен? В любом случае, пытайтесь, это делать. Какая вам разница, что мы здесь пытаемся делать? У нас здесь Вы, сидели все, были заняты делом. Вот и хорошо. Видите как? А ну, мы с инспектором можем сейчас ждать? выйти ну, подойти. Хорошо, и все к вы, вы, ваше право, вы ну вот, право. все нормально. Вы ваши права, имейте право. Стоим дальше, общаемся с вами. С вами? Я же говорю, да. нет желания с вами. Нет общаться. желания? Ну будем молча стоять. Хорошо. Тем более с вами нет желания общаться. Хорошо. Ну все, договорились, будем молчать. Ничего мы с вами не договаривались. Нет? Нет. Хорошо. Что у вас такое поведение, Виктор? Объясните. Это нормально. Нормальное поведение. С вами нормально общались, вот вышел, начал повышать ну и все, ну, и да, что ну, там? Да? И что, отвечал. вас от этого двое стало? Нормально же пообщались, нормально спросил, нормально ответил.